Где это я? Ну, погодка, а? Только рыбку ловить. А рыбы здесь нет. Практически нет. Рыба есть. Ловить надо уметь. Всем привет! Привет! Канал Рыбалка с нами. Суббота, 26 октября. И мы едем на рыбалочку. Не знаю, что у нас с этого получится. Погода нелетная. Обещают до 22 ветер штормовой. МЧС смс-очку присылал. Посмотрим. Едем на щуку с живцами, ребята. На реке Тагил были пойманы пескари. Прожили они у меня на балконе 2 недели. 25 минут осталось до места. И потом все по порядочку. Всем привет. Всем каналам, с которыми мы дружим, и подписчикам, друзьям, всем привет. Заходите почаще, оставляйте комментарии. Остаемся на канале Рыбалка с нами. Мы на месте. Здесь мы уже были. Кто смотрит нас? Река Мака. В качестве наживки у нас сегодня пескарь. Вот такая оснастка. Чебурашка. Поводочек. Сантиметров 50, вы видите. Крючок большой и пескарь насажен. Сейчас мы его закинем. Все это стоит на дне. Щука, когда подходит, если подойдет, заглатывает, клевер-тип шевелится, но остальное все традиционно. Обстановка на воде. Никого нет. Ни одного лодочника, ни одного рыбака, кроме нас, дураков, да? Ничего, все равно что-нибудь поймаем. Ветерок. Так, Сережа, нагнитесь. Ну вот, костер у нас уже горит, все веселее. О, поклевочка у нас первая. Ага, видишь? Нет, пока. Нет, А? перекрывает мимо. Вот она. Опа. Перекрывала мимо. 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 Ага. Давай посмотрим. Ай-яй-яй-яй. Съела? Да, съела. Твою дивизию. Нету. Еще закину одну удочку. Вот с таким крючком большим. Смотрите, вот уклеечка. Тоже 2 недели у меня прожила на балконе. Кто-то говорит, что в неволе она долго не живет. Вот, пожалуйста, с турбулятором уклейка живая. Так, фидер я достал, перекинуть хочу. Немного он не туда у меня приземлился. О, сейчас отлично. Где ловим, глубина метра 4,5-5. Далеко не закидываем. Метров 15. В ожидании поклевочки. Но одна была, ребята. Была, это уже радует нас, конечно. Так, пойдемте проверим еще одну снасть.
Заодно проверим, пескарь живой, не живой. О, пескарь отличный. В траву, правда, залез. Не без этого. Здесь вот такая оснасточка. Тройничок, пескарь, поплывок большой. Издалека было видно. И пускай плавает. На трещотку. Может, что-то и прицепится. Сырая она вся. По-моему, поклевка. Точно, поклевочка. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Опа! Есть! Фу! Отличный шнурок. Есть первая. Пойдем ее там отпустим, Хорошо. чтобы она привела к тем. Маковская щука. Вот так. Пускай плавает. Отличный заброс. На трещотку поставим. Будем надеяться, еще клюнет. Совдеповский спиннинг, катушка нейвовская. Работала. Есть большая и маленькая. Ветерок. Перекинул, Сережа, получилось? А? Недалеко? Смотри, если бы там даже сейчас фидера кинуть, и вот эту удочку там кинешь, там сразу поймаешь. Не знаю, может быть. Потому что там ближе это. Берег? Сейчас я еще одну удочку эту переставлю. Поклевка, ребят, еще одна. Еще одна щучка идет на удочку. Сейчас аккуратно будем выводить. Опа! Тихо, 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 тихо. Здесь кусты, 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 кусты. Опа. Вторая прицепилась. Тихо, тихо, тихо. Небольшие. Опа! Есть. Еще один карандаш. Мы их, конечно, отпустим. Но приятно, вторая. Перенес я эту удочку сюда. Подхожу, нет поплавка. А? Чё? Кого? Это может быть не пескарь, вот вторая щука у меня. Да.
Я только спиннинг собрал. Хочу покидать спиннинг. Подхожу, раз, нету. Для счета. Потом мы их отпустим. Карандашик вообще мелкий. Карандаш! В аквариуме пускай у нас поплавает. Покажем зрителям, что есть рыба хоть. А? Он прям топит его, но не уводит никуда. А такая? Да. Он прям вот медленно только. Но Щука, если возьмет, она его потащит. посмотришь, да, она поиграет и резко. А хотя вот это, знаешь, как аккуратно вот эту уклеечку взяла. Ребята, вот эта щучка клюнула на уклеечку. Да, на уклеечку. Так, цепляю пескарика и снова закидываю. Так, где у нас пескарики? Оп. Здесь тоже хорошее место. Ух, какие короеды. Одинарный здесь крючочек. Такой, смотрите сами. Через карабинчик прицеплен. Сливка. Ну и поплавок помощнее. Вся хитрость. Так, пескаря цепляем. Под плавничок аккуратно. Так стоит. Ну и закидываем. Самое главное не навернуться. Вот. Потихонечку, аккуратно. Не торопясь. Вот это здесь плавает, это мы вот туда, вот так, в таком направлении закинем. Пускай тоже плавает. Пескарик. Пескарик. Опа. Вот так. Опа. Есть. Отлично. Палочка 2,70. Shimano Tournament. С тестом 5,20 грамм. Ну и блесенка Мэпс. Двоечка. С одной стороны он наклеена голограмма. Здесь в прошлый раз на нее у меня клевала щурогайка. Интересно, такая хорошая погода и нет рыбаков, а? Странно. У нас поплавка нет, пойдемте вытаскивать. На спиннинг. Опа. Опа. Поплавка-то нету. Эх ты, рано. Сошла! Сошла! Ну-ка давайте посмотрим пескаря. Ага, щука была, ребята. Порезики. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Перецепить надо. То слетит. Рановато щука сидела. Так. Закидываем снова. Закидываем снова, ребята. Так. Опа. Пускай плавает. Да. Эх, поторопился, наверное, Дмитрий Валерьевич. Надо было чуть-чуть подождать. Ой, блин. На трещотку поставим. Мало ли, что вдруг крупная клюнет. Сумка-термос у меня такая. Приобрел недавно я. Классная штука. Легкая, удобная. И тепло держит. И в жару, наоборот, холод держит. Чай каркаде. Не пойму, что поклевочка была, что ли? Ветер порывами, то ничего тогда. Вообще стихает, то вот опять, по-моему, поклевка, поплавок исчез, нет, снова поднялся. Там, наверное, щучка, надо проверить. Опа. Да,
Щука, ребята. Щука идет. Щука идет. Ай-яй-яй, сошла. Была. Ах, была щука. Так, Сережа принес пескаря. Сейчас мы повторим, блин. Надо ж так, а? Я же ее до берега уже, я ее выволок. И она ушла у меня. Обидно. Еще разок. О, то, что надо. Перекинем. Опа. Так, трещотку поставили на всякий случай. Ловить большая, маленькая. Ух, погодка прогоняет нас, да? Ветрище, а? Давайте, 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 давайте. Оп. Давайте, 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 давайте. Оп, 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 смотри, смотри, смотри. Оп. Поползли. Ну, оп. Есть. Реку эту зарубили пескарем. Будем надеяться, он разведется. И его щука не съест первый год. Мотаем. Красота какая, а? Плыви. Ведро у тебя улетело. Мотаем, ребята. Ух, погодка. Кайф. Вот оснастки, чтоб в следующий раз не делать. Он просто с веточки срезал вот такой вот мотовило. Все просто. Вот и все, и крючок сейчас фиксируем. Вот и все, ребят, смотрите. Все гениальное просто. Птичка. А? Охраняют. Охраняют. Вот так аккуратно будет храниться. А этого пескаря щука поела. Видите? Порезала всего. И вот. Смотри, камни нагрелись, да? А где щука? Пусти. Елки-палки, а что-то я хотел заснять. Пусть плавает. Ну ты даешь, блин. А то зрители скажут, карандашей, блин, малышей забрали, блин. Она нужна. Ладно, мы ее по первому льду поймаем. Она подрастет. Пескарей вот этих наших наест. Подошла к концу рыбалка наша. Что-то у нас получилось, как обычно, что-то не очень. Но в целом народ остался доволен. Щука поймана, 2 штуки. Была отпущена. Еще одну я вываживал, она сорвалась, вы видели. Мусор весь в пакеты сложили, с собой уберем. Бутылку повесили для следующей рыбалки. Друзья, кому понравилось, поставьте лайк. Поставьте вот так. Да, подпишитесь на канал Рыбалка с нами. Ну и все, что хотелось сказать. Ну теперь пока. Всем до свидания. Давно у меня такой рыбалки не было. И добычу
его